Дмитрий Владимир Леонид Владимирович, главный врач центра первичной медико Вы всем амбулатории, да, все амбулатории да, в нашем детстве. И сегодня мы открываем абсолютно новую амбулаторию. Это не только качественный ремонт, абсолютно другие какие-то проекты и строительные нормативы, но это прежде всего новая философия оказания медицинской помощи этой амбулатории мы планируем, что до 80% всех потребностей нашего населения будет мы сможем ее оказать в этой амбулатории непосредственно рядом с местом проживания наших жителей. То есть амбулатория будет производить общие анализы крови, забор биохимических анализов, великие функциональные исследования, от электрокардиографии, стерографии, измерения внутриглазного давления, давления и многое-многое другое. Будут принимать семейные врачи, врачи акушерные, акушерные, акушерные если необходимо, будет консультация в этой базе узких специалистов, работать в дневные стационары, где можно полностью весь спектр медицинских услуг для тех лиц, которые не требуют круглосуточного наблюдения врача, то есть нахождения в наших стационарах. Кроме всего прочего, то есть тут внедрена программа, что мы не планируем, что медицинская помощь будет оказана без очереди. Внедрена предварительная запись пациентов на прием к врачу, запись по интернету областного больницы Мечникова на консультации. Будет, если кто-то и задержит, то то, то надо будет немножко подождать 5-10 минут, то в полах наших будет огромный экран, где будут транслироваться санитарно-просветительные программы. То есть мы будем очень надеяться, что надо знать чтобы быть здоровым. Хочу сказать нашей городской власти, потому, потому, что она, спасибо ей, поддержала инициативу медиков. Это здание было аварийно, не было тепла, воды не холодной, не горячей. А сейчас она отвечает всем санитарным нормативам и позволяет оказать на новом уровне Наша городская власть еще в 2013 году в области, помогла провести ремонт, финансировала эти все наши перестройки. И у нас получилось такое прекрасное здание, с которым вы сможете после открытия ознакомиться внутри. Каждый семейный врач имеет два кабинета. В первом там ведет прием, записывает все данные, общается с пациентом. Во а втором это кабинет, это смотровой кабинет, он может спокойно родить пациента, сделать ему необходимые исследования или манипуляции. То есть все сделано максимально удобно и безопасно для наших пациентов. Впервые э, у нас здесь э, принудительная вентиляция, которая делает безопасно перебывание пациентов, потому что ну, риск передачи воздушно капельной инфекции практически будет сведен к миру. То есть все моменты учтены, и я думаю, что это очень пользу, и наши жители нашего города будут здоровее э, в ближайшем будущем. А если брать, это вот, оценивать, по, по Амбулатории, да. У нас есть 8 амбулаторий. По, допустим, комфортности, по удобству, эта амбулатория у нас, естественно, самая лучшая. Но мы еще, когда начинали ее строительство, с городской власти был такой дом, что это будет эталон, и мы все остальные 7 амбулаторий в ближайшем будущем приведем к этому нормативу. Но хочу сказать, что объем медицины каждая в каждой амбулатории фактически соответствует этому, но, к сожалению, бытовые условия не всегда, не всегда, но мы знаем, к чему стремиться, я думаю, что в ближайшем будущем все будет нормально. Спасибо.